Стиральная машинка Бикот, турецкая сборка. Загрузка 5 килограмм. Большие крепкие подшипники. Машинка продается с гарантией 3 месяца. Полностью обслужена. Резинки в порядке. Кювета для порошка чистая. Сама машинка не прыгает при отжиме, не шумит. Заказывайте, звоните, приезжайте. Наш адрес: Трефилева 4, корпус 2. Также можно купить все дистанционно, оплата техники на месте.